10.00 в Украине. Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Террористы продолжают обстреливать Донецкий аэропорт. В штурме были задействованы солдаты российского спецназа, сообщают в пресс-центре о том. Наши киборги в очередной раз отбили атаку противника. Нападавшие отступили, понеся большие потери. Всего за минувшие сутки террористы более 40 раз открывали огонь по позициям украинских войск. При этом применялись реактивные системы залпового огня. Силы АТО уничтожили сосредоточение российско-террористических войск в районе Авдеевки, в том числе и прибывшие туда подкрепления военнослужащих федерации. Об этом сообщает группа информационного сопротивления. По их данным, трупы раненых вывозили в центр Донецка через Куйбышевский район. Тем временем в город якобы для поддержания порядка прибыли 60 казаков с юга Луганской области. Однако у них уже возник конфликт с руководством ДНР. Еще одна тактическая группа российско-террористических войск подтянулась в район Горловки. В результате огневого противостояния силами АТО бандиты вынуждены были отойти вглубь своих позиций. Но тем временем в Украину зашла очередная колонна с гумкомвоем из России. На контролируемую боевикам территорию заехали 106 автомобилей. Как сообщил спикер инфоцентра СНБО Андрей Лысенко, состав груза неизвестен. Как и в предыдущие разы, представители Международного комитета Красного Креста не принимали участие в организации перемещения груза. Украинские пограничники и таможенники также не смогли осмотреть машины. Российский гумкомвой – картинка для СМИ. Реальной помощи от них житель Донбасса не получил. Даже те продукты, которые завозятся, попадают к боевикам. В основном в белых грузовиках боеприпасы, военная техника и оборудование для боевых действий, утверждают в СНБО. Правоохранители задержали за контрабанду оружия и финансирование боевиков двух жителей Донецкой области. Им грозит 15 лет лишения свободы, сообщил спикер инфоцентра СНБО Андрей Лысенко. В течение сентября-октября девушка-курьер перевозила в город Белозерск, автоматы Калашникова и гранаты. Хранением занимался ее сообщник. Вырученные за продажу оружия, боеприпасов и взрывчатки деньги, курьер передавала боевикам в Донецке так называемые... Российская православная армия последняя воюет на стороне самопровозглашенной ДНР. Задержанные также планировали набор людей в разведывательно-диверсионную подпольную организацию, цель деятельности которой – теракты в украинских городах. Письмо президенту. Активисты Харьковского Евромайдана обратились к Петру Порошенко с просьбой обеспечить оборону региона. Авторы письма требуют на уровне СНБО принять решение о создании оперативного штаба и обеспечить участие в этом общественности. Кроме того, они требуют назначить командующего ответственного за оборону Харьковской области, а также разработать план обороны, осуществить финансовое и материально-техническое обеспечение его выполнение проведения команд штабных учений. В течение нескольких дней подпис письмом будут собирать подписи, после чего направят в администрацию президента. Новый бронеавтомобиль отечественного производства представили правоохранителям. Накануне на полигоне Насгвардии последняя версия прототипа прошла тест-драйв. Затем автомобиль обстреляли из нескольких видов оружия с расстояния в полсотни метров. Стреляли из автоматов двух калибров, пулемета и снайперской винтовки «Драгунова». И броня, и стекло выдержали обстрел. Как сообщил министром МВД Арсенавака, вместе с генералами и бойцами там же составили перечень замечаний и дополнений к бронемашинам. Машине. Автомобили разработаны отечественными специалистами вместе с итальянскими партнерами. Уже в среду планируют обсудить заказ первой тестовой серийной партии Бронеавто. Рабочее название автомобиля Казак-2014. Министр МВД призвал всех желающих присоединиться к выбору нового имени для авто. Люди на захваченных террористами территориях все чаще выступают против действий боевиков. Об этом президент Украины Петр Порошенко сказал в интервью немецкой телерадиокомпании АРД. Он отметил, что жители Донбасса видят, как боевики с оружием грабят и убивают, однако и не пытаются обеспечить элементарные потребности людей. На подконтрольных им территориях не хватает еды, воды и тепла, разрушена банковская система, нет денег. Местные жители требуют, чтобы террористы покинули их родной край. Петр Порошенко подчеркнул, что действия бандитов приводят к многочисленным жертвам. В то же время Украина не только выполняет условия минских договоренностей, но и не оставляет своих граждан в беде. Глава государства отметил, что Украина, не получая ни копейки, поставляет газ и электроэнергию, стоимость которой уже составила почти 700 миллионов долларов, направляет гуманитарную помощь, продукты и медикаменты. Это Германия. Официальный Берлин предоставит 500 тысяч евро для переселенцев из Донбасса и Крыма. Об этом заявил посол ФРГ в Украине Кристоф Вайл. В рамках проекта переселенцам и детям-сиротам будет предоставлена материальная и медицинская помощь. Подробнее об этом расскажет Ярослава Кофту. Уже более 20 лет сообщество самаритян Украины и Германии успешно сотрудничает, помогая людям, оказавшимся в беде. Они имеют большой опыт работы в горячих точках мира. Сейчас в такой помощи нуждается и Украина, и самаритяне готовы ее предоставить в нашей стране. Этот проект – гуманитарная помощь переселенцам. Основную часть помощи предоставит Самаритянский союз Германии. Это ноу-хау в сфере гуманитарной работы. Профинансировала проект Министерства иностранных дел Федеративной Республики Германия. Первые 30 тысяч евро предназначены для детей инвалидов, которые лишены родительской заботы. На эти деньги переоборудуют детский дом в Киевской области, в котором живут эти дети. Еще 20 тысяч передадут на нужды переселенцев. Мы очень рады, что к этой когорте присоединились и самаритяне. Наши старые друзья снова рядом с нами, и я думаю, что те не проблемы, которые сейчас возникли перед Киевом, с их помощью мы решим в любом случае. В Киевсовете уверены, что прежде всего нужно помочь тем, кто вследствие боевых действий остался без крыши над головой. В рамках проекта половиной тысячи переселенцев ежемесячно будут получать продуктовые наборы а еще тысячу обеспечат комплектами зимней одежды. Кроме того, 500 семей смогут арендовать жилье на зимний период. Если человек всю жизнь живет в одном месте, у него есть дом, мебель, еда, работа, у него есть все а тут за день у него не оказывается ничего, то что этому человеку нужно? Этому человеку нужно все. Бюджет проекта – полмиллиона евро. И выплатить его планируют в четыре транша. Есть союз, есть общество. Деньги собраны немцами. Поэтому контролировать их будет украинская киевская общественность, а не администрация. Проект рассчитан на четыре месяца. За это время помощь получат переселенцы в Киеве, Полтаве, Харькове и других областях Украины. Ярослава Ковтун, Иван Иванько, БТБ. Папа Римский Франциск и патриарх Константинопольский Варфоломей призвали к миру в Украине. Такое заявление прозвучало в Стамбуле, где понтифик встречался с лидером православной церкви. Папа и патриарх в совместном заявлении по Украине призвали стороны конфликта в стране к диалогу и уважению международного права. Для прекращения насилия Папа Римский даже готов встретиться с главой Российской православной церкви Кириллом. Об этом он заявил на борту самолета, возвращаясь из Стамбула. По словам Франциска, возможность личного общения глав двух церквей уже обсуждалось желание встретиться есть я сказал что готов приехать туда куда вы меня позовете вы предложите и я приеду у патриарха кирилла подобное желание. Но идет война. Есть множество других проблем. Встреча с главой РПЦ может состояться не так скоро. Но мы оба хотим встретиться. Мы готовимся к встрече и хотим двигаться вперед. Майданы в России будут разгонять войска МВД. Об этом заявил министр МВД Владимир Колокольцев. По его словам, на основе внутренних войск будет создан мощный инструмент для противодействия угрозе массовых беспорядков. Главный милиционер России уверяет, события, подобные тем, что произошли в Украине, в Федерации не повторятся. Сценарий прививки демократии по-американски в России невозможен. Ну а на рынке нефти новый резкий обвал. На лондонской бирже североевропейская нефть марки Brent упала в цене почти на 2 доллара до 68,5 долларов за баррель. Эксперты считают, что это запоздавшая реакция азиатского рынка на решение ОПЕК не снижать объемы добычи черного золота. Похожая ситуация наблюдается и в Нью-Йорке, где нефть торгуется по 65 долларов. Это самые низкие цены с мая 2010-го. Аналитики ожидают, что падение котировок продолжится, так как Нефть еще не достигла своего дна. Прогнозируют, что цена может упасть до 60 долларов за баррель. Нападение нефтяных котировок остро отреагировал курс российского рубля. Сегодня доллар впервые в истории достиг отметки в 52 рубля. Рождественский сезон в Бразилии открылся сиянием огня на самой высокой в мире плавучей елке. 85-метровая красавица возвышается над заливом в Рио-де-Жанейро. Ее украшают гирлянды длиной более 100 километров. Узор из лампочек всех цветов радуги складывается в праздничные символы. Спуск рождественского дерева на воду сопровождался красочным пиротехническим шоу. Мероприятие собрало тысячи туристов и местных жителей. Впервые аква-елку зажгли в Рио-де-Жанейро 18 лет назад. И с тех пор гигантская конструкция, попавшая в Книгу рекордов Гиннеса, стала одной из главных рождественских особенностей Бразилии. На этом у меня пока вся информация. Оставайтесь с нами. Хорошего дня и до встречи.